Ты шаришь нарезать? Да, я умею. Да не, я хочу показать это. Просто Не родственникам, горы. Горы, говорю. Горы. ближе поставь. И не крути так часто. Вау. Вот так сделай. Не, мы плавненько будем. Надо же как-то учиться видеоблогингу. Бабки на ютубе зарабатывать. Будем, короче, рассказывать, как правильно садить орех. Я, короче, вот это пока он бьет, я уже даже думаю, как я буду монтировать. Серега, где ты сделал? У меня. Все, сдулся. Сдулся, блядь. Давай, дуй, дуй, дуй. Держи, держи, еще, держи, еще. Сильнее, быстрее, быстрее теперь. Не, быстрее не надо, вот такими хорошими взмахами. Надо больше, короче. 5 человек распаливают костер. О, красавчик. Ну тут только видео есть. Стоп-кадр сделали. Все, на секунду. Погоди. Что ты, блядь, прям в ебло тычешь? Ресницы, пиздец. Быстро води. Подвел, пускай на секунд 5 задержи. А этот, сука, белоручка, нихуя смотри. Книжки читал, у нас академик. Привезли тело, блядь. Или Ванька сейчас приедет. А, ну легкое? Керамзит? Да. По 25 килограмм. Ну у тебя хорошо получается. Миха. Миха, куда ты носишь? Мих. Куда ты понес? Сюда куда? Не, лампочка сверху аккуратно. Коляску надо было. Это Ванина однокомнатная квартира. Зафоткай, Здесь- короче, сейчас Ирке перекинем это. На этот. На вайбер. По вайберу. Ирка нашел, блядь. Сука, одна осталась. С Европы с небольшим пробегом. Ой, лыкс, нахуй, продается усе. Слышишь, кстати, а птичка? Вот ее, если, блядь, ободрать всю эту хуйню. Есть в Киеве контора, которая шьет, понял, верха. Чисто все приколы на коляске. Вот тебе, пожалуйста, блядь. 600 рублей, нахуй. А что ты? А, ты типа мусор хочешь сразу забрать, да? Миха, там еще одна есть. Маленькая, небольшая. О, это вообще жесть. Алюминий. Причем. Ну все, забирай. Все, забираем нахуй, в машину. Так куда их нахуй будем грузить? Эту хрень? We're like rivers in the night. I go left and you go right. We'll find on the other side who we are, who we are. Wish me luck and give me hope. Give me sunlight through my day. Turn it into gold. Carry on, carry on. We'll take these broken souls, make them as good as new. Bind them together into something we could never lose. We're rivers in the night. I go left and you go right. We'll find on the other side who we are, who we are. We can make it into something beautiful. Yeah, we don't have to try. We can make it into something wonderful. We'll never say goodbye. We can make it into something beautiful.
А она быстро, да, снимает сейчас? Я сейчас нормально. Паш, давай работай. Со звуком. Паш, работай давай. Я, короче, во все видео вставлю вот это, Паш, давай работай. Везде, знаешь, кадры такие. Паш, давай работай, Паш, давай работай, там в разных местах. Да, ты И когда она раздета, то где-то в неимущих странах с небес падают медикаменты. И я невольно подумал, что рай с ней свет гаснет, как хрустнет, как во сне. И я прошу сегодня сильно ударить дай с ней. Не одевайся. Там есть другая лопата, она удобная. А там стыковая, и плюс она еще в толпом идет. Она на улице стоит сразу. Ходит. Лес деревьями до луны, дождь в лоб мелкими каплями прогонит гостей, и среди всех своих остались лишь самые стойкие на мятой траве, устеленной покрывалами. Вокруг все выбито скурено, девчонка с глазами пьяными. Ответь, что ты задумала, когда я шел на дым костра, полной луне по глухим местам. Добро пожаловать в нашей пекельной кухне. Стоп, расскажи рецепт, что ты делаешь. Это зелье? Да, Астерикс и Обеликс. А ты эти штуки жаришь? А вкусно получается. Ты смотри, чтобы памяти там хватило на красоту. Ну там ничего, нормально, сейчас где-то. Ну ты там не много снимай, по 20 минут где-то, по 15. Ну, я... Нормуль. Сегодня справимся. Что, поехали? Кому нету конца на земле. Рама от Украины, видел? Торчит. А ты по раме определяешь, что Украина? Да, большая труба. Запробуй ради провода. Лопата? Надо запробовать аж сюда. Так затисати держак, щоб ось, бо якщо ти не будеш копати, вона тут переломить. Ну да. Второй надо было взять. Дикий кот! Он настолько дикий, что не боится людей. Ты думаешь, он там слышит со своим дрррррр, дрррррр? Это
туда. Далеко ехать? Нет, минуты 4. То есть осталось... Еще 4 минуты. Сейчас тут мы поднимемся, будет нормально, красиво. Вот, тут получше, смотри. Ну тут на лыжах будем спускаться. Подъемник себе поставим личный. Говорю, тут на лыжах спускаться будем. Подъемник себе тут поставим. Да спилим вот там деревья, блин. Ну. Сделаем нормальную горку. Туда прям. Трамплины поделаем. О, сейчас по лужам пойдем. Не, там здоровые есть, понял? Это типа старый сад. Старый сад. Вот дрова надо взять. Яблоня, на шашлык как раз дрова. Сейчас на обратном пути возьмем. Да, я туда выйду. И куда вы? Туда, в бок. Жарь. Мало. Травки мало. Годы тренировок на серфинге, блядь. Слушай, она не еще упадет, выше. смотри, как она стоит Выше под углом. Там уже нормально разогрелась земля. Нужно забивать. Нет. Ой-ой-ой, там что-то потеря устойчивости. Что делать-то? Да что, Сдвинуть, надо вытащить подкреплять, и подкреплять Не, надо. вытащить и сюда нужно. немножко подвинуть. Нет, Вытягиваешь? Вытягивай. А горячий? Паша, вытягиваешь? Горячая она? О. И тузы. при потере устойчивости там ничего Блин, да не вот стабилизируется. Это не Паш, те ты туз двинул назад. напряжения. Тоже хуй. Жаль всем поджарить. Безвозвратная хуйня. Не ругайтесь, камера пишет. Переворачивай. Ну а что, лучше, чтобы мы это в офисе сидели, блядь, целый день. Хуяк, блядь. Что тебе Жека сказать? Даже это лучше. Их, закрывай ворота. Поеду покатаюсь. Садись, давайте сфоткаем. Вот серьезно. Экшен. А нахуй там ключи? Какой-то тум, блядь. Серега, давай. Ну что, за доярками, пацаны? Соседнее Братки, село ктёлка. с немытым ебалом. Крышу завалит нахер. Поехали, Ванюк, заводи. Миш, ты что только что делал? Глину месил? Мазал, короче, Мазью. грязью. Это грязовые ванны.